Леонід Григорович Вадан – учасник бойових дій Великої вітчизняної війни. Народився у селі Мар'янівка Миколаївської області у 1922 році. Пройшов дорогами війни всю Україну, Росію, Прибалтику, Білорусь, форсував віслу, воював за Варшаву, брав Берлін. Мужність, відвага та вірність військовому обов'язку Леоніда Григоровича Вадана відзначені високими державними нагородами, орденами вітчизняної війни першого та другого ступенів, двома ординами Червоної зірки, орденом Богдана Хмельницького, медалями за взяття Варшави, Берліну, за перемогу над Німеччиною та іншим. война меня застала у вашляву садочку Сидів я ну по молодости с дивчиной ну и засиделись пока петухи запели а потом стали расставаться когда гул моторов идет гул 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 гул, гул, гул она меня спрашивает что это такое а я говорю самолеты идут это наверное маневры наши делают у нас тогда было мы уверены и песни пели и танки наши быстрые наши люди мужеством полны все это дело действительно так и было Оборона Москвы была очень тяжелой. Было мало людей, солдат я имею в виду. Было и недостаток вооружений. Было и не так, ну как вам сказать, ну, продовольствием иногда перебои были. Но мы стояли. И Работаком был, не знаю, настолько это правда, но в газетах писали, что политрук Клочко сказал, отступать дальше некуда, за нами Москва. И мы стояли. Стояли, было очень тяжело, было без конца контратаки немцев. Он прорывался за всякую цену взять Москву. Но в лоб ему не пришлось взять. Он пошел в обход на Тулу. Нашу 10-ю армию и 342-ю дивизию э послали на это направление, когда уже в декабре месяце, 6 числа, это первое наступление был прорыв под Москвой. А нашу армию, 10-ю, 342-ю дивизию, пустили аж 8-го на вторые сутки для расширения фронта наступления. И разгадали их маневр, что он пошел на Тул, и нашу полностью всю армию кинули на Тул. Там сражался я тоже на фронте. Снега были, морозы огромные, сильнейшие были морозы. За 40, в конце декабря, уже в январе, когда меня первый раз ранило под городом Белевым, вот, в то время морозы достигали за сорок. И снега большие снега были. Я был ранен вот сюда, в высок. Ну, когда ударил осколок, я без сознания, так говорили рядом идущие товарищи. А потом подхватили меня. Если бы их не было, час-два и я бы такой мороз там и остался бы. В госпиталь в Москву привезли, удалили осколок и в госпиталь. На стаціонарне лічення. Я лежав у господі Кулібаки, город Кулібаки Горківської області. Так було тяжко воювати на фронті. У нас комісар Мордашов був, от, і з нами в місті Лежа у Таншеї говорили: Ребята, ми побідімо цього єшого врага, обіцятельно побідімо. Ох, и жизнь будет прекрасная. И когда мы дали ему, грубо выражалось, по морде под Москвой, начиная от солдата и кончая маршалом, мы уверены один в одного, что мы действительно победим его. После госпиталя первого ранения. Я попал в издалительный батальон. Там со всех сторон государства нашего сходились люди. Там 10 тысяч 10 было. И каждый день брали, брали. Тот кисту берут, летчику берут, другие берут. А потом подходит один, построили нас всех. Он сказал, пять классов и выше выйти из строя. Пять классов в то время были люди, считались грамотные. Ну, сам вниз, капитан, посвоил нас, сам князь посчитал, потом подходит подполковник, он ему доложил и говорит, подполковник говорит, отныне вы являетесь курсантами Минометного училища. Среди нас были, конечно, хлопцы из госпиталей и те, которые кадрово служили. Я поближе, потому что я же был сделан, можно сказать, солдатом. Вот когда сказали, что разойди в собор, через полчаса и шагомарш в училище. Вот. Я до них кажу, ребята, что это такое? Он говорит, Лень, это два года. Мы научимся и по-настоящему будем бить его. А оказалось совершенно обратное. Нам не удалось кончать училище, как в мирное время пошли все фронты у наступления, откидали его и избавляли его из нашей, э, нашей земли. Вот. Потери большие были, требовались командиры. И мы занимались по 15-16 часов в сутки. Изнурялись, очень тяжело было. Но нам командиры говорили, да, мы чувствуем, что вам тяжело. Терпите. Лучше будете знать, лучше будете работать на фронте. И ночью построили, зачитали приказ Западного фронта. Вот. И нам всем младшего лейтенанта присвоили за три с половиной месяца. И через пять суток я принял огневый взвод. Белоруссию я освобождал э, уже в батарее 120 метровых минометов вот, командиром огневого взвода я прошел, Гомель, Могилев, Речица, дальше Барановище, Кобрин, Кобрин э, именем этого города назван наш полк. Вот, дальше э, был Брест-Литовск, крепость, город Брест-Литовск, который на границе между Польшей и нам. Когда взяли Брест-Литовск, форшировали Западный Бух речку, а дальше территория была уже Республики Польша. Освобождал Варшаву. Тяжкие бои были. Куда? Особенно за Беларусь вы, наверное, кинофильмы смотрели. Это не в кинофильме, Это не, я не знаю как. Он нигде не напишешь той тяжести, выскажешь собственно, той тяжести солдата, которую он перенес у, у боях по территории Беларуси. Местность болотистая. Так, боже мой, боже, это той, такой тяжести только мог выдержать наш советский солдат. Потом территория Польши, тоже были жесточайшие. Не, не могу сейчас перечислить те населенные пункты и города, которые мы освобождали. Но 17 числа января месяца мы взяли Варшаву. Вот, там было восстание. Вот, но мы, нам поздно, поздно нас проинформировали. И мы шли день, ночь с боями, с жестокими боями. Вот. И тем не менее мы немножко опоздали. Варшаву взять взяли, но взяли полностью разрушенную. Все государство, один к одному, солдаты, республики нашего бывшего Советского Союза были так воплощены, так был настрой всех людей – чтобы защитить и победить коварного врага. Вот. Была жестокая дисциплина, была сильнейшая, сильнейшая, ну, как вам сказать, ну, патриотизм такой был, настоящий патриотизм, не какой-нибудь там ну, лживый. Все было для фронта. И тыл, если б не тыл так работал, как он работал в войну, а работал плохо, конечно, победы нам не видать было Вот Настрой был всех граждан. Мы тогда не считались украинцы, белорусы или э, там казахи, а мы тогда назывались советские люди. И наш советский человек, советский солдат сражался, потому что он предан был Родине и беззаветно ей служил. Я немножко отвлекусь и забыл сказать. Когда я попал после первого ранения у четвертую особую московскую бригаду, она была сформирована с одних москвичей, когда ну, ополчение было московское. А потом, когда выходили из строя, а пополняли уже другими, и в эту часть попал я. Вот один украинец был. Все получали письма от родных, а мне получать было неоткуда. Моя территория находилась в оккупации. Вот. И когда почтальон пришел этот, у штаб и начал перекидать, перекидать, и там на одно письмо было написано «Бойцу или командиру, не получающему письма от родных». А почтальон говорит «У нас таких нет». А как раз был комиссар да говорит, нет, есть. Это адресовано младшему лейтенанту Водану. Вручите ему. Вручили мне это письмо. Если бы оно сейчас было у меня, я так хранил его. А когда брали Пинск, там был тоже знаменитые это, это Пинские болота. Вот. Я тонул, контужен был, ранен. Вот. И вытащили, и размокло то письмо. Она писала, девушка, она тоже комсомолка и тоже участвовала на обороне Москвы. Вот. У ПО зажигалки с домов скидывали, когда немец кидал. Вот. Писала письмо, защищаешь то ты тебя, я не знаю, защищаешь мой дом, приближаешь к освобождению твоего дома. Береги себя, бей его проклятого врага. А если случится что-нибудь с тобой, мой дом, твой дом, примем как родной. И когда я второй раз был ранен, тоже в Москву приехал, ранен я в ногу. Пол ноги прошел осколок. Вот. Э, удалили осколки и в палату. А в палате человек семь был И в углу лежал, видать, командир. В возрасте уже был. И потом, впоследствии, я знал, что капитан лежал. Вот. Ну, когда новенький приходит в палату, да, из, э, этот сам э, спрашивают, откуда, как, кто. Они я, когда принесли меня, положили. Вот. Спрашивают, откуда? Я говорю, с Украины. У тебя есть кто-нибудь тут? Кажу, никого нет. Вот. Моя территория оккупирована немцами. Остался два брата, мать. Отец тоже на фронте был. Ну, а кто-нибудь из э, близких э, есть? Говорю, я, вот так и так. Давай открытку, сейчас сестру позвал, та открытку принесла. Пиши, это в Я написал, здравствуйте, уважаемая девушка, после, таких, после э, тяжелых боев ранен, нахожусь на извлечении там-то и там-то. Если желаете встретиться, приходите по такому-то адресу. И... Представьте себе, через трое или четверо суток она пришла. Пришла, а дежурная сестра сидит на дежурстве. Она говорит, я пришла к такому, где, в какой палате. Она перевернула. Палата такая, заходите. Говорит, я его не знаю, покажите. Вот. Она зашла, предупредила меня и заходит. Ну, заходит... Я 19-20 еще не было, не мог встретиться на встречу, при встрече, на встречу с девушкой встать. Был в гипсе, нога была в гипсе. Ну, познакомились ближе. Рассказал я вкратцах. Не успели мы переговорить, как Костянянша приходит, кто Вадан, я Вадан. Вот ваши вещи, пусть одевают вас, сестры, и стоять автобусы на вокзал в глубокий тыл на извлечение. А офицер, которого я вспоминал, говорит, никуда не поедет, врача позови. Приходит старичок, возвращается человек, врач. Кто мне звал? Такой-то. Так не я говорил, а он говорил. Оставьте малыша. Они только вот познакомились, его территория оккупирована немцами. И таким образом он будет не одинок, и будет связь. И она, говорит, это сказали, куда? Балашиха первая, санатория Красной Розы. Госпиталь там был. И она говорит, это недалеко, 20 минут езды, я буду навещать тебе в госпитале. І так і було, вона навіщала мене в госпіталі. В это время приїжджав кореспондент Вечерньої Москви до нас часть. не в это время, а тогда до ранення. Вот, Спрашивав бойові епізоди. Комісар дав мені, дав вот її, і прийшла стаття в вечерней Москве в 1942 году. Когда мы взяли Варшаву, вот дальше пошли, а дальше была уже земля нашего врага немца. Была дошли к реке Одер, это земля уже германская. Река Одер была так укреплена. Такі огнивые точки були і снабжені всякого вида вооруження, яке було в то время на вооруженні їх армії. Даже эти точки огние, которые були построены з бетона, железобетона, були эти канали проведені вручну и Обводненные кругом, чтобы никакой возможности не было взять. Взяли под дам вот, и стали продвигаться вглубь до Берлина. И нашу армию полностью повернули навстречу с американскими английскими войсками. Ну, сколько времени прошло, я не помню. Это был 1945 год. Но во всяком случае, на реке Эльба. Мы встретились. На реке Эльба нам объявили конец войны. И мы встретились и с американскими, английскими войсками. Они к нам переплывали, мы к ним переплывали, обнимались. Ну, в общем, кричали. И не знали один одного, никогда не видевшего человека, Однако переводчики там переводили и говорили, что мы никогда больше не встретимся с оружием в руках один против одного. Мир всему миру. Вот так и закончилась война. Хотя после уже объявления войны мы еще три или четыре четверо суток вели бои с не сдавшимися группировками немецких солдат. Жаль было, очень жаль, падали товарищи уже, знаешь, что победу мы совершили. Мое поколение, солдаты моего поколения, не только ветераны, пенсионеры, старики, о нет, мы те, кто в 1945 году поставили крест на мировой войне. Не быть ей больше, мы тогда сказали. И над могилой павших поклялись. Люди добрые, берегите мир, берегите жизнь, берегите все то, что нам и завоевано. Чтобы люди жили в Украине, и не только в Украине, а во всем мире, в мире согласии и доброте.